обстановке. Узнаем, сколько человек заразились коронавирусом в Якутии за минувшие сутки и мерах против инфекции. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, о текущей ситуации. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация по новой коронавирусной инфекции, исходя из течения протекания штамма омикрон новой коронавирусной инфекции, является стабильной. За последние сутки госпитализировано 28 человек, или 6,7% от общего количества выявленных случаев за сутки, 415 случаев. При этом необходимо обратить внимание, что 23% случаев выявлено в городе Якутске, 77 в районах. Сегодня мной проведен оперативный штаб с главами муниципальных образований как руководителями оперативных штабов на необходимость соблюдения непосредственно норм относительно граждан, правил поведения граждан по масочному режиму и по социальной дистанции. Лечение у нас в стационарах проводится 1,6% больных, в амбулаторных условиях 88%. Мы продолжают, наши медики, выздоровление. Значит, за сутки выздоровело 524 человека. До 15% случаев, к сожалению, еще пока что коронавирус связан со штаммами Дельта, который вызывает достаточно тяжелые формы заболевания. Все зарегистрированные сегодня у нас больные, находящиеся на больничных койках, они являются невакцинированными. В связи с этим обращаем внимание на необходимость все-таки вакцинации против новой коронавирусной инфекции и на соответствующую вакцинацию детей, которые сегодня у нас на настоящий момент подлежат вакцинированию. Соответствующая вакцина всех видов и «Спутник», и «Спутник Лайт», и, соответственно, Ковивак в районах республики и в поликлиниках республики являются. Наши больницы возвращаются к плановой помощи, практически все, свернуты практически все стационары, кроме стационаров экстренной помощи и стационара специализированной Якутской республиканской клинической больницы. Сейчас мы возвращаемся и делаем упор на позицию тогда, когда основную нагрузку на себе понесет Якутская республиканская клиническая больница. Соответственно, поликлиники будут возвращаться в режим плановой помощи. Все соответствующие лекарственные препараты на настоящий момент продолжают находиться на мониторинге ежедневном Министерства здравоохранения Республики Саха-Якутия. И, соответственно, также на мониторинге находятся и лекарственные препараты, находящиеся в аптеках. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, мы благодарим вас за то, что вы всегда были достаточно такими внимательными участниками нашего брифинга оперативного штаба. Сегодня принято решение о том, что формат брифинга оперативного штаба переходит в формат лишь только очного, и режима брифинга только в том случае, когда у нас будет экстренная информация или информация, которую необходимо нам будет с вами донести. На настоящий момент продолжает у нас работать коллективный центр 122, обработано 312 входящих звонков. Врачами центра дистанционной аудиоконсультации проводятся аудиоконсультации, их 21. И продолжают работать волонтеры нашей республики. Несмотря на сложившуюся ситуацию, которая связана со стабилизацией, носить маски и соблюдать социальные дистанции является достаточно серьезным вызовом, который нам необходимо дальше продолжить. Здоровья всем! Спасибо. Это был брифинг по эпидобстановке в регионе. Ну а мы идем далее и переходим к выпуску новостей. Вот его темы. Россия возобновила авиасообщение с Китаем и Индонезией, но пока рейсов туда нет ни у одной авиакомпании. Строительство торгово-логистического центра и поддержка традиционных отраслей ускорят развитие Жиганского района. Запасы продовольствия и цены на необходимые товары обсудили на встрече с предпринимателями в Алекминске.